Друзья, сегодня мы идем в заброшенный детский дом. С вами я, Саня, и мой друг Тимур. Всем привет. Ну что, ребят, встретимся в самом детском доме, а мы пока погнали. Ребят, мы уже в детском доме. Вот, поднимаемся по лестнице на второй этаж, потому что просто нереально ходить по первому этажу. Фух. Там вообще даже пола нету, ребят. Фух. Вот сейчас мы пойдем посмотрим, что здесь и что как. Так, мы сейчас пойдем покажем птенчиков. Там птенчики здесь есть где-то. Что видим? Вот, смотрите, их там двое прямо. Ой, какие борзые. Ну, в общем, вчера какого-то монстра за кадром встретили. Тоже пытались снять. И у нас только камера все время прерывалась. Вот. Да, поэтому мы как бы сняли, убежали домой, отдышались. Да, мы сняли, потом опять пришли и потом проходили по этому дому также с камерой. И, в общем, никого не обнаружили. Вот сегодня опять пытаемся пройтись, там посмотреть, что да как. Тут мы уже вчера были. Ну, да ходи кидать. Пугаешь только меня. Тихо. Ребят, мы слышим какой-то посторонний звук. Это точно не мы, потому что мы ходим здесь, и вон там вон что-то летает. Вон там. В том проходе. Нам, ребята, очень страшно. Не знаю, стоит ли туда идти или нет. Ты боишься? Конечно, боюсь. Ты чё? Ой, слышите, даже... Ну, пошли. Мы сейчас пойдем туда. Ребят, мы идем посмотреть, что там. Нам на самом деле страшно, но и тем же временем интересно. В общем, сейчас мы посмотрим, что это, как, да где. Никого нету. Но мы слышали здесь звук, и даже кого-то видели, что здесь что-то летало. Вот, слышал? Может, здесь на крыше что-то летает? Иди посмотрим тут. Так, ребят, встретимся на крыше. Ребят, мы уже на крыше, вот тут смотрим. Никого вообще нету. Что это было? Вообще никого нету. Пойдемте, значит, посмотрим ту крышу, может, там кто-нибудь есть. Тихо. Что? Что-то какой-то шифер упал. Шифер упал. Вон туда мы сейчас пойдем, ребята, вон туда. Сейчас мы спустимся и встретимся с вами. Ребят, мы уже идем на ту крышу, на которую мы вам уже показали. О, ребят, слышали там? Не знаю, слышно на камере или нет, но там, в общем, раздавался какой-то звук, то есть шум. Вот опять. Как будто бьется какое-то стекло. Нам, ребята, очень вообще прямо страшно. Он тут даже есть Лунтик XZ и Каркарыч XZ. Ну вот, сейчас мы идем посмотреть, что там да где. Ребят, мы идем, вот там какие-то посторонние звуки вообще прямо очень-очень слышны. Ребят, мы сюда зашли. Вот тут, смотрите, ребят, вот видите стекло? Вот. То здесь уже что-то было, но вообще полностью вообще треснутое. Вот, Тимура, залезь там, посмотри пока на крыше. Может, там кто-нибудь есть. Никого нету. Вот Тимура там уже смотрит. Что это? Ребята, это что-то было вообще прямо нереальное. Мы
вот здесь были, и прямо слышно, четко было, что прямо вот здесь вот. Тут вот старый туалет. А что было? Я не знаю, что-то где-то треснуло, что ли. Везде торчит. Ну вот, якобы вот здесь вот туалет треснул. Ну, как бы, что-то тут кинуло или что-то еще такое. В общем, ребят, нам очень страшно, прям вообще. Мы вообще здесь боимся сюда идти. Вот, ребят, там даже вот, вы слышите, там звук даже какой-то вот есть. Прямо вообще... Ой. Ой, ребят, вы слышали? Значит, правильно говорят легенды, ну, не легенды, но правильно, значит, бабушка сказала то, что здесь кто-то бегает по ночам. Ну и вот даже днем мы сейчас это слышим. Вчера пришли. Погнали. Ребят, вообще нам очень страшно. Что это было вообще? Ребята, мы даже не знаем, что это было сейчас. Мы заберемся вон на той крышу, я даже уже заикаюсь, мне очень страшно. Еще холодно. Угу. Сейчас, ребята, встретимся на крыше. Ребят, мы уже на крыше. Прямо вообще на крыше тут ничего вообще не видно. Что тут падало и что такое тут было. Уверен, что отсюда падало? Ну да, слышно, что здесь прямо было. О, ребят, вы слышали? Ребят, да, как будто бы шифер разбился. Да, блин, слышно было. Не стекло вот такое. Были стекло уже выбито все. В общем, ребят, нам очень страшно. Сейчас мы, наверное, будем отсюда нахер уходить. Сейчас мы спустимся и к вам вернемся. Все, ребята, мы уже идем обратно. В общем, спускаться будем, потому что тут вообще страшно. Мы не знаем, кто это такой шумит. Тимура, беги! Бежим, бежим, ребят! Ты его видел? Да. По глазам рука такая была. Она не дошла. Я не знаю, ребята, видно было на камере или нет. Ну, рука была. Прям вообще. Ну, ребят, с вами был Тимур и Саня. До новых встреч. Пока.